Thank <music> you. Багато у кого одним з дитячих спогадів є літній відпочинок у бабусі в селі. Ставок з качками, гойдалка на дереві, побудова халабут. Та широкі простори, де можна пасти коров, кіз та бігати босоніж по траві. Все це можливо лише в селі. А чи так само вражені від заміського відпочинку сучасні діти? І що вони знають про село? Дивіться далі. Це там, де живуть люди старенькі, в селі, все стареньке. А в городе Новая. Там есть козы, коровы, петушки, свиньи. Доят коров, коз. Ухаживают за петушками, за свиньями. Пашут огород, сеют огород. Ну, там большое село, большой участок. Можно побегать, погулять. А село, оно э, там есть дом, цветы, речка. В городе высокие дома, а в селе низкие. Гуси и куры. Они там гуляют. Мне там больше всего понравилась речка. Я там купалась и загорала. И Село это там, где дерево, там, где пахнет хорошо. Там можно запалить, там, где деревья. Я видел там птичек они есть. Я видел дятела, белок. Но ну, есть, мы видели, там маленькое озеро. Ну, в селе живет, мы видели лефа. Ну, коровы, они дают молоко. Они, если их пасти, они дают молоко из травы. Село, там деревья, и птички а город это там, где асфальт, а в селе нету, там земля. Дома в селе, ну, деревянные бывают. Вот камень. Это такой город, где там такая природа, где там свинки, курочки, цыплята и еще, может, бабушка, дедушка. Ну, потому что в городе дома есть. А в селе дома, они небольшие. И там улицы. И в селе можно садить капусту, картошку, огурцы и можно садить еще квасоль, горох. Это лес. Где там живут леса, волк тигры, медведи. Все. Это когда все селе работают. Ну, там сен растет. Жужик мой кушает сено. Это морская свинка. Крава, вода, кролики, муравьи, ящерицы. В городе не растет, сена в селе растет. В городе есть дома, а в селе чуть-чуть один только. Ну и солома, крыша, двери и стены из деревьев. Козочки живут в селе, поросяты живут тоже в селе. Там живут люди и много домов. Пасутся коровы. Свиньи косят траву. Там вся, садят картошку, помидоры, клубнику, капусту, кукурузу. У меня бабушка с живут. Мы брали мисочку, но я был с ночевкой. Папа, папа и мама были дома. И мы собирали клубнику. У каждого была мисочка. Но я насобирал больше клубники. Но я видел только лошадки. У соседей, у бабушки Зерка, есть собака, котик, собака, собака. Все это там, где животные разные живут. Свинка, лошадка, баранчики. Собака это у нас бим, а мы все это кошка. И еще у меня лошадь есть. И есть такое. Но лошадки есть в городе, но только они на ферме живут. А моя лошадь в селе, наоборот. Село. Там я отдыхаю. Все это там те домики, охороты. Бабушки, дедушки, курочки, уточки. Там были деревья. Там меньше домики, чем в городе. Это там, где дом, лошади. Я там бегала с подружками, гуляла. Маме мыла посуду в селе. Есть, зеленой травы нету, там желтая, ну, такая трава сухая. Это такая дача, где можно жить там с зверюшками, животными, огород. Садят что-то вкусное, -кус что-то красивое, сладкое. Свинки, лошади, коровки, козочки, петухи, цыплята, индики, курочки. Просто дом много верхов. И а в, а в гор а в селе маленький дом. Гуляют, есть покупают, садят, кормят животных, в школу ходят. Это... Дача, свиньи там есть, коровы.